Восстанете! Слава святей и единосущней, животворящей на земле Троицы, всегда ныне и присно во веки веков. Придите помолиться за нашего Бога, придите помолиться и припомним Христу Царю нашему Богу, придите помолиться и припомним самому Христу Царю Богу нашему, придите помолиться. Боже наш, благослови вы пять хлебов и пять тысяч насыти вы, сам благослови хлебы сия, пшеницу, вино и елей, и умножися во граде сем, во все стране нашей, во святе обители сей и во всем мире Твоем, и вкушающий от них верное святи, яко Ты си благословляй, и освящай всяческое Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, с обезначальным Тем Отцем и всесвятыми благими животворящим Твоим Духом, ныне и присно во веки веков. Аминь.
Господе, свет преподобных Его. Что воздам, Господи, я всем, я же Господе мир. Своим учеником, вся мне предана суть отцем моим, и никто же знает сына, токмо отец, не отца, кто знает, токмо сын, и ему же аще волит сын открытие. Не научитесь от меня, я как кроток есть и смирен сердцем, и обрящите покой душам вашим, иго бо мое благо, и время мое легко есть. Пресвятая Богородице, спаси нас, предстательство и покров жизни моя, полагаю тебя, Богородице, Дево имя окорми, по пристанищу Твоему, благих виновное, верных утверждение, едино всепетая. Пресвятая Богородица, спаси нас, моли Дева душевное смущение и печали мои, я бурю разорить и... Ты, во Бога Небесная, начальника тишины Христа родилась и, едино пречистая.